Шановний Житомир, починаємо презентацію нової патрульної поліції в Житомирі. Сьогодні прийшло, прийшла черга до вашого міста. Практично 27 міст України до кінця цього року будуть охоплені цією справою. Це добра справа. Тому що ми починаємо сьогодні її в Житомирі. Сьогодні будемо набирати 230 поліцейських патрульних. Це початок. До 26 жовтня буду тривати на прием заявок, и после этого мы розпочнемо набор. спочатку конкурс, потом тесты, а потом примерно 7 декабря мы начнем обучение новых полицейских патрульных. Я думаю, что порядка 15-20 февраля на улице Житомира выйдут новые полицейские патрульные. Кроме того, есть еще одна хорошая новость для вас сегодня. Мы обещали подумать, как сделать 1 октября. 1 не получается, но 9 октября заработает полицейский патруль, первый дорожный полицейский патруль в стране по трассе Житомир-Киев. С этой трассы уйдет ГАИ, уйдет вся остальная милиция, и будет вся трасса на департаменту патрульной службы МВС Украины. Мы будем набирать 180 патрульных для города и еще 40 человек для этой трассы. А пока эту трассу будут обслуживать полицейские из других городов. Сегодня я обращаюсь ко всей молодежи, которая здесь. Очень важно, чтобы вы поддержали эту полицию. Почему? Потому что это ваша новая полиция. Не боялись подавать заявки. Первый день у нас подало больше всех заявок Черкасы. 1630 заявок подано. Сейчас с 9 утра на этот момент времени у вас практически 1200. Есть шанс поставить рекорд. Что значит рекорд? Рекорд ⁇ это качество полицейских, которые будут работать на вас, служить и защищать. Стой, Я, подождите, Thank yes. you. Thank you.